Старина барсук. Барсук! Барсук, дружище, присоединяйся к нам. Вот еще. Компания. Да, вот такой он и есть. Просто ненавидит общество. Сейчас уже на полпути к дому, наверное. А где он живет? В диком лесу. Мы, речной народ, туда не часто ходим. А что там? Ну, как тебе сказать? Белки там, ежи разные, заяц, но это еще ничего. Ну и, конечно, никто не связывается с барсуком. Во всяком случае, никому не советую. А кому нужно с ним связываться? Ну, есть там некоторые. Куницы, хорьки. Здравствуйте, мистер Крис. Устроили пикник с другом? Как это мило. Не трогайте. Да ладно, ладно. Вы бы зашли к нам как-нибудь в гости, сэр. Не стоит верить всему, что болтают про нас, лесных жителей. Доброго дня, джентльмены. Кажется, они не такие уж и плохие. Ну, в общем-то, да. Но я никогда не сунусь в дикий лес. И ты не вздумай.